Всем доброе утро. На прогулке нашей утрешней. Вот так вот сегодня. Снег на агаве. Пальмочка в снегу. И тут снежок. Ой, как классно. Пойдемте посмотрим. Обалдеть, на машине снег. Кира. Гер. Опа. Фу. Фу. Тут ты. Пойдем в другую сторону. Ой, красота какая, господи. Море не видно. Все там все в облаках таких. Прям в туче мы находимся. Такой моросящий, как бы дождик. Так, поднимемся мы по этой глине или нет? Но Гера-то поднимется. Так, бы не упасть. А то поржу. Ну все. Бедная мимозка. Я замерзла. Мимоза в снегу. Ух ты. Прям чудо природы какое-то. Мимоза в снегу. Как красиво. Гера! Такой снежок здесь. Вот такое сердечко вам всем. Пройду я тут или нет? Ой. Вверх-то ладно, обратно как я буду идти? Точно поржать. Ой, воздух какой чистый. Снежочек. Здесь такая-то верхняя улица. Это наша фазенда. Издалека. Гера, пойдем. Гера. Гера. Гор тоже не видно вообще. Офигеть, какие тучи. Там тоже наш домик видно. Чуть-чуть. О, снег на машине. Класс. Сейчас прогуляемся здесь. Ой, капюшон надо одеть. Прям моросит. Ух ты. Все белым-бело. Обалдеть. Какая же лепота. Вот тут такие домики красивые. Ну, верхний, кстати, продается. Но тут земля плывет. По-моему, я уже это снимала. Вот здесь вот была дорога ровная, вот она уходит. Вот она прям. Дорога поползла. Вот они пытаются ее чем-то там придержать, но как бы тонна земли вообще ничего не удержит. Вот ты где. О, вот эта земля, вот. Срочная продажа.
продаем, а то все уплывет. А здесь вот вообще все плывет. А тут речка. Там гора. Вот они пытаются как-то отвести эту воду под дорогой, чтобы дорогу не смывало. Но вот когда сильные дожди, вот это все наполняется водой. И вот эта земля провалилась. Вот она. Вот она ушла. И дорога скоро вот это уйдет. Ничего с этим не поделаешь. Стихия. Природа. Но вид здесь тоже красотень. Прям на горы. Вот так вот здесь обвалилось все. Никакой бетон здесь вообще не поможет. Я прям в 2 капюшонах. Холодно. Прям для Сочи +1 это очень холодно. Ветер такой с гор. Офигенный вид здесь. Ну прям сегодня вообще. И до конца недели будет 1 градус. Все, Гера сделала все свои дела. Идем домой. Сейчас покормлю ее. Вчера не удалось камин разжечь. Сегодня я это сделаю. Сейчас надо дров домой занести и разжечь камин. А то когда потом? Будет +18, уже точно не до камина. Ну вот этот, как сказать, пожарный переулок. Он перекрыт шлагбаумом. Так что с нашей стороны как бы с одной стороны соседей нет. Тут вот канава для воды. Да, я с палкой. Так вот преодолеваю препятствия. Глина, конечно, мокрая. Вообще как на лыжах здесь, честно сказать. Пойдем домой, пойдем. Вот мои цветочки. Да, с палкой. Гера слушается, когда у меня в руках вот эта ложка для обуви. Да, Гер? А почему-то ее ужасно боится. Да, мой хороший? Ложка для обуви, это страшно. И тогда не убегает, а то вообще. Этот салат меня прям радует. Интересно, он будет расти? Листья салата. Ой. Это я посадила кактус. Такой кактус тоже. Не знаю, приживется, нет. Класс. Снежок. Сочи. Что мы, Жигунь, делаем с тобой? Учим. А еще что? Не говоряйся в глазу. Еще что? Сухарики делаем. Мам, еще специю туда добавь, чтобы это были настоящие сухарики. Мы их посолили. А можно и мне? Сейчас. Мам, скажи, это похоже на снег? Зачем? Это похоже на снег. Не надо в рот соль. И сейчас чуть-чуть маслечко еще добавим. И в духовку. Фу, какая гадость. Затем, Женя, не надо. Ну все, поставили сухарик в духовку на конвекцию градусов на 150, наверное. Я пока так буду смотреть. Сейчас какой-нибудь супчик сварим. Заливаем кусочек говядины водичкой из фильтров и ставим на медленный огонь.
что наш говядинка варится потихонечку. Скоро будет супчик. Женька кашку не доел. Тут я порезала картошечку для супа таким ножом для гаты. Такой рельефный нож. Это я гату готовлю. Еще Лучок пожарю, морковку соломкой. Еще сухарики там Да. жарятся. А это Димаши супчик гречневый с мясом. Не забудьте поверни на меня камеру. Не забудьте в сухарики добавить специи. Так будет вкуснее. Спасибо, что ты напомнил. Надо помешать сухарики. Ой. Прям оттуда жар такой. Вот так вот. Сушим, да? Ой, вывалились. Мам, скажи, сколько тебе лет? Нет, много. Открываем заслонку у камина. Итак, набрасываем в камин дров. И берем такой газ. Опа. Поджигаем бумагу. Вот как разгорается. Вот тяга какая хорошая. Димаша. Кстати, это мимоза спиленная. Мимоза, она очень смолистая. Будет хорошо гореть. Быстро горит, загорается хорошо. Ой, такой жар пошел сразу. Герочка греется. Да, Гера? Гер, моя ты девочка. Идите за пупсик, там сидит у меня. Пупсик. Еще моя булочка. Что там, огонь? Мама зажгла огонь. Да ты мой хороший. Мой хороший. Так смотрит. Потому что будет гореть. Должно, по идее. Горит. Как в той песенке. А снег идет. Пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи. Пи-пи-пи-пи. Ну, не знаю. Пальму, наверное, надо подвязать. Выйти. Не знаю, снег такой. Димашка, кто ежик? Кто это ежик? Нас заметает снегом. Ку-ку. Жень, Без меня. что там на улице, Жень? На улице снег, хочу на улицу. Ну? Будет в шоколаде. Все будет. Димаш, ты в шоколаде? Нет, Катя, мамочка, я же не в шоколаде. Будет в шоколаде. Снег там на улице идет. Папа там? Такая хорошая погода. А у нас на летом еще план. Да классно, камин горит. Погода мы
трава трещит. Гераша. Тебе там не жарко? Гриша, расскажи, как твои дела? Вкусняшка, как твои дела? Мои? У меня... Ты выучил английские слова? А ну расскажи. А я как пишу? Как читаются? Читается? Читается хорошо. Как читается? Как пишется? Я могу весь мир писать. Да? Да? Ну и как они пишутся? Пойдем проверять? Иди учи так. Учи. Мама, Иди. почему? Почему Димка не делает тут? Дима, укуси его. Иди делай уроки. Мама! Иди учи английский. Мама! Дим, скажи, иди учи английский. Иди учи английский. Забросила картошечку. Чуть-чуть маслечка. Сейчас пережарю. Что-то всё. Мясо нужно порезать на мелкие кусочки. Мясо отправляем обратно. Ну вот. Еще минут 5. Горячего? Очень горячая, аккуратно. Очень вкусная. Достаем перчик и лавровый лист. Ой. И надо проверить картошечку на готовность. После еды всегда мойте руки. Это будет микробы. Я проверила, картошечка сварилась, и добавляю те домашние макарончики, которые у меня остались с прошлого раза. Я их высушила в духовке. Так, вот пусть они недолго, минут 5 поварятся. Ой, какой у нас будет наваристый супец с домашней лапшой. Сейчас поварятся минут 5. Забросим укропчик в кастрюльку и выключим. Опа, забрасываем зеленушечку. И вкуснющий суп с говядинкой, с домашней лапшой готов. Сейчас будем кушать. Всем приятного аппетита. Зачем же ты скрываешь все фотки в инстаграме, где мы с тобою вместе, с тобою танцевали? Ведь мы с тобою дружим, а может быть и любим. Я до конца не знаю, тебя не понимаю. Когда я обнимаю, я чувствую, страдаю, и с этим засыпаю, и очень часто с краю. И между нами вьюга пришла из ниоткуда. Ведь я такой хорош, поэтому не брошь. Ой, детка, между нами временами попеет холодами, холодами. Ой, детка, между нами временами попеет холодами, холодами. Ты моя малая, что делать я не знаю. Ведь я такой счастливый, когда с тобою рядом. Ведь без тебя мне плохо, могу лишь охать. Скажи мне, что ты хочешь. Невероятно. Мимоза в снегу. Невероятная красота.
Да, Димаш? Да, такая красота. Сколько там на градуснике? Плюс 5. Плюс 5 такой снежище валит. И лаврушка в снегу. Да, Димаш. Ночью только выбрался. Жень. По маловероятности, Ты в шоке? что Москва, Да, мы превращаемся в Москву опять. да, превращается в Москву. Сочи превращается в Москву? Да. О, нет, только не это. Мы не хотим, чтобы в Сочи... Ай! Он сильно ударился. Ладно, вставай. Скользко? Это ужасно скользко. Потому что Мам, плюс он Гер гуляет. Слушайте, вообще замело. Замело, да замело. Он такой прям, ой, приятный. Гера, ты ж... а меня, от меня. Да что ты, зачем? Не надо. А, Гер. О, Гер, на. Меня. Ой, даже не попала. Иди в баню, Гера. Ой, замело. Я представляю, завтра утром выйдем на прогулку, то вообще будет просто, я не знаю, красота, красотень. Давай Где тут мимоза? Мимоза в снегу. Сейчас поближе подойду. Да это красотень. Но это меня больше всего радует. Это, конечно, кактусы в снегу, да? Вот эти. И мимоза в снегу. Прям цветы в снегу. Слушайте, ну это вообще... видимо. Так, сейчас мы вот это посмотрим. Все. Надо лепить снежную бабу. Ой, ну, блин, не видно, темно здесь. В общем, вот, цветочки. Цветочки. Желтые цветочки в снегу. В снежную шапку оделись. Жень, вот сколько счастья у ребенка. Женька, санки нужны, да? Я замерз. Ты замерз? Ну тогда пойдемте-то. Слушай, она не сделала свои дела, пойдемте туда. А пойдем туда еще. Дойдем. Если замерз, беги домой. Замерз, беги домой. Класс, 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 класс. Жень. Митика. Как-то да, не подготовлена к зиме. Я это хочу, знаешь, Детка, я холодный кофе.